بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. حميم. Ха-мим. تنزيل من الرحمن الرحيم. Ниспосланное милостивым, милующим. Пауза. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Есть Писание, аяты которого разъяснены в виде Корана по-арабски для людей знающих. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Оно возвещает благую весть и предостерегает. Однако большинство их отворачивается и не слышит. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Они говорят, наши сердца закрыты для того, к чему ты призываешь нас. Наши уши глухи, а между нами и тобой завеса. Трудись же, и мы будем трудиться. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Скажи, я такой же человек, как и вы. Мне внушено через откровение, что ваш Бог – Бог единственный. Идите к Нему прямым путем и просите у Него прощения. И горе многобожникам, الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. которые не платят закят и не веруют в последнюю жизнь. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Поистине тем, которые уверовали и совершали праведные деяния, уготована неиссякаемая награда. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Скажи, неужели вы не веруете в того, кто создал землю за 2 дня и равняете с ним других? Он же Господь миров. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. Он воздвиг над землей незыблемые горы, наделил ее благодатью и распределил на ней пропитание для страждущих за 4 полных дня. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Потом он обратился к небу, которое было дымом, и сказал ему и земле: «Придите по доброй воле или по принуждению». Они сказали: «Мы пришли по доброй воле». فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Он сотворил их 7 небесами за 2 дня и внушил каждому небу его обязанности. Мы украсили нижнее небо светильниками и оберегаем его. Таково предопределение могущественного, знающего. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Если же они отвернутся, то скажи: «Я предостерег вас от мучений, подобных мучениям адитов и самудян». إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. Посланники приходили к ним спереди и сзади. «Не поклоняйтесь никому, кроме Аллаха». Они же говорили: «Если бы наш Господь захотел, то не спаслал бы ангелов. Поистине мы не веруем в то, с чем вы посланы». فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. Что касается адитов, то они возгордились на земле без всякого права и сказали: «Кто может превзойти нас силой?» Неужели они не видели, что Аллах, который сотворил их, превосходит их силой? Они отвергали наши знамения. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. Мы наслали на них холодный ветер в злополучные дни, чтобы дать им вкусить муки позора в ближней жизни. А мучения в последней жизни будут еще более позорными, и им не будет оказана помощь. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. Что же касается самудян, то мы указали им на прямой путь. Но они предпочли слепоту верному руководству, и их постигла погибель от унизительных мучений за то, что они приобретали. وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. А тех, которые уверовали и были богобоязненны, мы спасли. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. В тот день, когда враги Аллаха будут собраны перед огнем,
их будут подталкивать. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Когда они дойдут до него, их слух, взоры и кожа станут свидетельствовать против них о том, что они совершали. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. Они скажут своей коже: «Почему вы стали свидетельствовать против нас?» Они скажут: «Нас заставил говорить Аллах, который заставил говорить всякую вещь. Он сотворил вас в первый раз, и к Нему вы будете возвращены». وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Вы не укрывались от свидетельств вашего слуха, ваших взоров и вашей кожи, но вы полагали, что Аллах не знает многого из того, что вы совершали. وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Эти ваши предположения, которые вы делали о вашем Господе, погубили вас, и вы оказались одними из потерпевших убыток. فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ. Если даже они проявят терпение, их обителью будет огонь. Если же они попросят о благосклонности, то к ним не будут благосклонны. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُم مَّا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وحق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. Мы приставили к ним товарищей, которые представили им прекрасным их настоящее и будущее. И сбылось слово относительно них и относительно живших до них народов из числа джиннов и людей. Поистине они были потерпевшими убыток. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Неверующие сказали: «Не слушайте этот Коран и говорите вздор. Быть может, вы одержите верх». فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Мы непременно дадим неверующим вкусить тяжкие мучения и воздадим им за наихудшее из того, что они совершали. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء
بما كانوا بآياتنا يجحدون. Таково воздаяние врагам Аллаха. Огонь. Он будет для них обителью вечности в воздаянии за то, что они отвергали наши знамения. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. Неверующие скажут: Господь наш, покажи нам тех джиннов и людей, которые ввели нас в заблуждение. Мы бросим их себе под ноги, чтобы они были самыми низкими. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Поистине к тем, которые сказали «Наш Господь Аллах», а потом были стойки, нисходят ангелы. Не бойтесь и не печальтесь, а возрадуйтесь раю, который был обещан вам. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Мы ваши помощники в жизни ближней и в последней жизни. Вам там уготовано все, что пожелают ваши души. Вам там уготовано все, о чем вы попросите. نزلا من غفور رحيم. Таково угощение от прощающего, милующего. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Чья речь прекраснее, чем речь того, кто призывает к Аллаху, поступает праведно и говорит: «Поистине я один из мусульман». ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Не равны добро и зло. Ответь тем, что лучше, и тот, с кем ты враждуешь, станет для тебя как близкий, любящий родственник. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Но не будет это даровано никому, кроме тех, кто проявляет терпение, и не будет это даровано никому, кроме тех, кто обладает великой долей. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. А если ты ощутишь наущение от шайтана, то прибегай к защите Аллаха, ибо Он слышащий, знающий. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Среди его знамений ночь и день, солнце и луна.
Не падайте ниц перед солнцем и луной, а падайте ниц перед Аллахом, который сотворил их, если Ему вы поклоняетесь. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. Если же они возгордятся, то ведь те, кто находится возле твоего Господа, прославляют Его ночью и днем, и им это не наскучивает. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. Среди его знамений то, что ты видишь землю иссохшей. Но когда мы не спосылаем на нее воду, она приходит в движение и набухает. Поистине тот, кто оживил ее, непременно оживит мертвецов. Он всемогущ. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. Поистине те, которые уклоняются от истины в отношении наших аятов, не сокрыты от нас. Тот, кто будет брошен в огонь, лучше, или тот, кто в день воскресения явится, будучи в безопасности. Поступайте, как пожелаете. Он видит то, что вы совершаете. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. Поистине, те, которые не уверовали в напоминание, когда оно дошло до них, будут наказаны. Поистине, это могущественное Писание. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Ложь не подберется к нему ни спереди, ни сзади. Оно ниспослано мудрым, достохвальным. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. Тебе говорится только то, что было сказано посланникам до тебя. Поистине твой Господь обладает прощением и обладает мучительным наказанием. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Если бы мы сделали его Кораном не на арабском языке, они непременно сказали бы, почему его аяты не разъяснены. Как это араб получил Коран не на арабском языке? Скажи, это верное руководство и исцеление только для тех, которые уверовали, а уши неверующих поражены глухотой, и они слепы к нему.
Они подобны тем, кому взывают издалека. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ. Мы даровали Мусе Писание, но по его поводу возникли разногласия. И если бы не было прежде слова от твоего Господа, то спор их был бы решен. Поистине они испытывают подозрительные сомнения относительно Корана. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Кто поступает праведно, тот поступает во благо себе, а кто творит зло, тот поступает во вред себе. Господь твой не поступает несправедливо со своими рабами. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. К нему восходит знание о часе. Не вырастет ни один плод из завязи, не понесет и не родит ни одна самка без его ведома. В тот день, когда он воззовет к ним: «Где же мои сотоварищи?», они скажут: «Мы дали тебе знать, что никто из нас не станет свидетельствовать». وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. Те, к кому они взывали прежде, покинут их, и они обретут уверенность в том, что не смогут сбежать. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. Человеку не наскучивает молить о добре, но если его коснется вред, то он отчаивается и теряет надежду. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِن رُّجِعْتُ إِلَى رَبِّي إِنَّ لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَى فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. Если мы дадим ему вкусить милость от нас после того, как его коснется несчастье, то он непременно скажет: «Вот это для меня». И я не думаю, что настанет судный час. Если же я буду возвращен к моему Господу, то у него для меня обязательно будет уготовано наилучшее. Мы непременно поведаем неверующим о том, что они совершили, и дадим им вкусить жестокие мучения. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. Если мы одаряем человека благами, он отворачивается и удаляется. Если же зло касается его, он начинает произносить пространные мольбы.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. Скажи, что вы думаете, если этот Коран не ниспослан от Аллаха, а вы не уверовали в него? Кто будет более заблудшим, чем оказавшийся в глубоком разладе с истиной? سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Мы покажем им наши знамения по свету и в них самих, пока им не станет ясно, что это истина. Неужели недостаточно того, что твой Господь — свидетель всякой вещи? ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. Знайте же, что они сомневаются во встрече со своим Господом, и знайте, что Он объемлет всякую вещь.